Машины, гуманитарные угрозы будут сюда подходить. А ситуация в городе станет нормальной, только здесь будет вода и электроэнергия. Тогда ситуация начнет реализовываться. Сегодня зашла милиция. Это будут усиленные сводные отряды милиции. Военные потихоньку из города выйдут. Они будут стоять на боевых позициях вокруг, там, где им полагается. Здесь будет работать милиция, отряды национальной гвардии для того, чтобы был порядок. Дайте ще один бакон. Можна, да? О, бакон. Це агресивні сильно, тому що пережити їм таке, звісно. Ну і чесно сказати. Я думаю, все буде нормально, люди поймуть, що ми їх захищаємо, все буде добре. Більше Є... слов немає. Є... Багато людей взагалі, підходить, звертається Є... за допомогою. Так, да, багато. Насчет хліба, насчет допомоги, насчет їди багато. Сьогодні поки ми з п'ять машин. Там ще шаланда, шоста і сьома, а завтра ще приїдемо сюди. То вже ти привеземо, вони допомагають, сказали нам. Так, на троих. Раз, два, три. Я на Восточном живу, туда хлеб, вот, только сегодня с Краснолимана привезли, то приехал, рядом живу с магазином, не успел взять. Вот, снабжение плохое, Мага магазин, когда хлебозавод закрыли, считай, там ну, продуктов нету соверш совершенно. А сколько времени вот. уже продукт, с продуктами проблемы, перебои? С продуктом, проблема, проблема ну, где-то уже около двух недель, вот. А еще скажите, что взяли? Взяли, тут набор продуктов, ну, они не перечисляли, там в сумку положили, там тушенка, видать, потом крупы разные, гречка, я слышал, что она, она за гречкой женщина ходила, и хлебу взял. Ну, вы вот. считаете, это полезная инициатива вообще? Конечно, по полезная. Люди страдают без пенсии, вот, приходится так только, вот. Когда пенсия была, можно было за пенсию, за деньги купить что-то, а сейчас только таким образом гуманитарной помощи. Сегодня начали выдавать воду и хлеб. Сначала давали по две буханки, по две, по две булки хлеба в руки и по две бутылки двухлитровой воды. Теперь идет процесс выдачи продуктовых наборов. Тушенка, крупа, макаронные изделия, сахар. А много людей обращается? Ну, с утра пока поток не прекращался. В городе очень много осталось людей. Наверное, 50-60, я так думаю. А водичку вы прошли, мужчина? Вода. Вот рядом. Сижу, наверное... А вот водички у нас дефицит. Вот надо набирать. теперь. Приходится каждый день с ведрами ходить. Не близкое расстояние. Здесь еще, хоть... здесь еще хлеб раздают у вас как с продуктами? Ну хлеб привозят. Ну раз я пришел, я тоже взял, пожалуйста.